Хотів і одружується. Співак Володимир Дантес зробив пропозицію колезі вокалісті гурту Врім і стікло» Наді Дорофєвій. Яке весілля готують та де планують медову відпустку? Зіркові молодята розповіли лише нам з вами по секрету. буйним цвітом. Ошатно вбрана київська публіка поспішає на бал квітів. Сезон вечорів «Просто неба» открыто. The Це весілля. До весілля залишається півтора місяці, на якій стадії підготовки вже все зараз. Чи о, обрали вже сукню, чи пошили костюм, тому що поза очі надія казала, що не уявляє вас у костюмі, і взагалі з цим велика проблема. Ну, от я сьогодні на этом мероприяті рубашку, і ми стояли Друга в житті. Ми стояли вдома, і це була просто паніка. Я відбув себе як 11 класниця перед випускним, бо що ні, мені все не йде. На, я, толсті, нет, туфлі, фу. я был В Стокгольме буквально неделю назад, я думал, там, может быть, найти костюм. Это все-таки дорогой город. Думаю. Ну, я позаходил, посмотрел действительно дорогой город, дорогие костюмы. Но я меряю, понимаю, мне нравится. Но я думаю, что вот я буду стоять у алтаря, выйдет Надя и посмотрит на меня, на что не будет видеть мой костюм, и скажет: Нет, Вова, это, конечно, ты молодец, выбрал, но не то. Поэтому я сказал: Надя, я приеду в Киев, и давай с тобой вместе повыбираем, потому что я боюсь. А с... что стосовно сукни? Я думала, что что-то будет экстравагантное. Думаю, ну где-то, может, куртку одену какую-то. Прям такую жесть. Думаю, ну у меня же рокер, парень. Думаю, надо что-то такое. И вот чем ближе к свадьбе, тем больше я стала возвращаться к классическому платью, к нежности. Я, я сегодня вышла в таком виде, хотя я так не одеваюсь. Правда, набила татуировку недавно. Под Вову, ну чтобы с Вовой как-то сочетаться на свадьбе пятую как? <свеч> <свеч> э, нет, ну э, действительно для Вовы будет сюрпризом и платье. Для Вовы будет, будет ср... много сюрпризов на свадьбе, о которых я не буду рассказывать, конечно. <свеч> Мы беременны? <свеч> нет. <свеч> Молодые люди зараз больше тяжеют до таких весель неформальных. Вечерка дискотека после венчания или взятия шлюбу у Ракси. Как будет у вас? У нас будет выездная церемония, красивая. Будет м -м, сюрприз у нас со свидетелями. А, и, скорее всего, не вот, да, нетрадиционные, нетрадиционные свидетели, свидетели. Да. во всех смыслах кстати, этого слова. И пары, э -э собаки, я имею в да. виду. Вот. Вот. И потом у меня пока что проблема с папами. У меня два папы, э -э оба живут в Крыму. И оба папы не приедут на свадьбу Я по этому поводу очень расстроена Хотела бы, чтобы хоть очень приехал мой любимый Но он тоже не приедет по состоянию здоровья И я уже к Потапу подошла Говорю, Потап, ну ты, может быть, побудешь папой на свадьбе Он сказал, я сделаю все, что ты хочешь И Мне так было приятно Говорит, буду все делать, выступать Все, что скажешь, буду делать на свадьбе И, В общем, я поняла, что мне очень повезло Бесплатно Я обалдел, когда я посмотрел, что такое Смета как, ладно, там еда, <связать> но ребята, вот все, которые собираются жениться, просто вы когда будете на минимате себе оформителей, вы просто обалдеете. Я думал, что ну оформление, это что такое? Это там ну лампочки, ну шарики. Нет, это все такие деньги стоят. И я понимаю, что там каждая свечечка, ну, типа, свечечка, но Их же 500 этих свечей, и это все выливается в сумму. Я говорю, Надя, я не хочу же. Я хочу оформлять. Пусть это будет лес, я не знаю. Ну, это реально, это все настолько открывается по-новому, потому что, когда ты приходишь на свадьбу гулять, это одно. Ну, типа, подарил подарок, классно, у вас так красиво. А когда сам делаешь, понимаешь, ого, это такое... А родители там, у нас, к сожалению, не богатые, поэтому придется самим вытягивать. Вы запланировали уже мудовую отпуску после? Да, Вова, скажи мне. Весь бюджет пишет на свечки и оформление зал. Это ужас просто, если честно. У нас проблема свечи. Вова сказал, свечи будут через мой труп, потому что их очень много, правда. Ну а вот сегодня как раз мы с Вовой смотрели, куда вы поехать. Но мы куда-то точно полетим. и Теперь вопрос стал за числами, потому что у Нади нарисовалась... Работа, да. поэтому у нас все. Я надеюсь, что у нее больше будет работы, поэтому мы никуда не полетим на зиму как-то так. Не, мы полетим, Надя, конечно, мы полетим. Следовать свадьбу. Я просила слушай. всех гостей, чтобы все дарили деньгами, Прю, никаких <с подарков, пожалуйста только деньгами. Нам не нужны сервизы, нам не нужны картины. Там моя мама дарит по постельное белье, и а все, у нас все есть остальное. А все запытают, что подарувать. Да, поэтому сегодня я могу обратиться к друзьям, которые посмотрят это интервью. А посмотрят все, пожалуйста, ребята. Ну, мы же молодая пара. Нам, мы хотим в медовый месяц. Мы хотим квартиру, честно говоря. А медовый месяц я потянули. На справедливо добывался твоей руки. Честно тебе скажу, я два года ждала, потому что я думала, что ну такой молодой парень. Ну куда жениться? Я не верила вот, до последнего, что э, мы поженимся. Потому что его там разрывают, пишут везде. Ну, сейчас, думаю, побалуемся и посмотрим, как жизнь сложится. Я все время так думала, хотя безумно люблю. И, но сомнение всегда какое-то оставалось у меня. Ну, думаю, ну нет, не серьезный парень, он же артист. Ну куда же меня? З артиста виходить. А з поповненням в родині ви також будете зволікати так довго рахувати, коли краще, коли грошей назбираєте. Тут анекдот от мами, одразу вставляю. Мама мені дзвонить, Надя, я прочитала ваше інтерв'ю. Мені так не понравилось, як ти відповіла на вопрос, а коли у вас поповнення. А я, значить, відповіла так: ну як Бог дасть. І мама мені дзвонить, Надя, Бог уже хоче.